Чего нам вечно не хватает? Кванта тепла, любви, красоты, атома милосердия, крупинок радости и доброты. И где они вечно прячутся, частички того волшебства, без появления которого не будет ничья жизнь полна? Наверное, в сердце зажатом или в уснувшей душе? Возможно, в глазах затуманенных? А может, в родном малыше? Только бы капельку радости добавить в каждый денек, и жизнь засияет звездами, откроет любой уголок.